Здравствуйте всем! Беспалова Светлана Викторовна, классный руководитель группы Г91. Сегодня мы проведем с вами небольшой классный час на тему «Я помню, я горжусь». Я хочу познакомить вас сегодня с некоторыми ветеранами Великой Отечественной войны. Нестеров Петр Алексеевич был призван из города Семипалатинска 1 мая 1942 года и был направлен в 125-й Западный стрелковый полк в должности стрелка. Это был полк групп войск Ленинградского направления. После перевооружения принимал участие в боевых действиях в составе 992-го стрелкового полка 306-й стрелковой дивизии. После ранения продолжил боевой путь в 852-й стрелковом полку 277-й стрелковой дивизии. Имеет боевые награды: Орден Славы 3-й степени, медаль за отвагу, медаль за победу над Германией, медаль за победу над Японией. Имеет полученное ранение. Имеет Орден Отечественной войны 2-й степени, ветеран труда, юбилейные награды. Нестеров Александр Алексеевич был призван из города Семипалатинска в 1939 году. Проходил службу в 632-м стрелковом полку 388-й стрелковой дивизии 15-й армии 2-го Дальневосточного фронта. Старший лейтенант, командир стрелковой роты. Ранений за период боевых действий не имеет. Имеет боевую награду ордена Александра Невского, который получил, ведя бой с превосходными силами японцев, захватил 5 исправных автомашин, уничтожил 23 солдата, убил полковника лично одного. Бабичев Николай Петрович призван с города Талды-Курган. Поступил на службу 23 октября 1941 года в ряды 277-го артиллеристического полка 145-й стрелковой дивизии. Должности красноармеец. Имеет награды: медаль за отвагу, медаль за отвагу, медаль за победу над Германией в Великой Отечественной войне. Все эти ветераны – мои деды. Они вернулись с Великой Отечественной войны, прожили достойную, скромную жизнь людей их поколений. Сейчас они ушли из жизни. Вечная слава и память всем, кто воевал в годы Великой Отечественной войны. Вечная память солдатам, павших отважно в бою. Родина не виновата, место теперь их в раю. Долго страну защищали, грозно сражаясь с врагом. Быстро под пулями пали, землю усыпав ковром. Всегда благодарны мы тем, кто для нас свою жизнь не жалел. Но что солдат чувствовал сердцем, когда у него выстрел летел? Нет, сердце не сжалось ни капли, и страх не пришел ни на миг. Лишь образ сынка пред глазами, как замок туманный возник. А видел недавно солдат ужасный пророческий сон. К нему сынок в белой рубахе навстречу с крестом медленно шел. И вот та минута стреляет, и взор на убийцу попал. А кто умирать-то заставит? Кто право такое им дал? Но разве известно ли солдату, что сын его отжил уже? Что выжжена милая хата, лишь пепел летит по земле. Но сын не погиб при пожаре, его растерзали враги. То парню шею стреляли, то мать наблюдала вдали. Ее не пустили к ребенку, оставили молча рыдать. И как закрывались глазенки, все видела бедная мать. Тогда хоронить запрещали, лишь в общую яму свалив. Сверху землей закидали, ту землю ногой придавив. И мать на прощание сыночку на шею повесила крест.
Потертая медь и цепочка. Вот все, что у женщины есть. Прошли те трагичные годы, и страх бессмеч в глазах. И кровь на земле смыли воды, но войны в наших сердцах. Родина не виновата. Слова разрядят тишину. Давайте помянем минуту молчания. Прошу.